Привет всем! Сегодня поделюсь с вами рецептами от кашля, которые работают, поэтому сохраните это видео в вашем плейлисте, чтобы не потерялось, и при возможности вы могли к нему легко вернуться. От детского кашля поможет избавиться следующая смесь. Натрите на мелкой терке одно яблоко, одну луковицу и одну морковь приблизительно одинакового веса. Добавьте 2 столовые ложки меда, хорошо перемешайте и давайте детям по 1 чайной ложке в теплом виде 4-5 раз в день. Не все дети спокойно переносят лук, поэтому следующий рецепт именно для них. Возьмите 30 грамм изюма, настаивайте в холодной кипяченой воде 45 минут. Откиньте на дуршлаг, изюм съешьте перед сном, запивая горячим молоком. Средство помогает даже при сильном кашле. Если все-таки малыш хорошо переносит лук, советую сделать огненное молоко от кашля. 10 луковиц нарежьте кубиками, измельчите 1 головку чеснока, залейте 2 стаканами молока и варите до размягчения. Добавьте в смесь мяту и липовый мед. Настаивайте 1 час. Далее процедите. Выпивать нужно по 1 столовой ложке несколько раз в день. Следующий рецепт тоже с луком. Смешайте 2 столовые ложки тертых яблок, 2 столовые ложки меда и 1 столовую ложку тертого лука. Принимать нужно в теплом виде по 1 чайной ложке 4-7 раз в день. Ну и один из самых вкусных рецептов. Нужно взять 2 спелых банана, залить стаканом горячей воды и прокипятить 10 минут. Процедив, добавить мед и пить в теплом виде. Берегите себя и своих малышей. А если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь понравившимися видео в соцсетях. Не забывайте жать на колокольчик, чтобы получать новые интересные видео.